Идет процесс восстановления рассохшего пластика на ноутбуке, где вот сами прикручиваются болтики, вот эти вот резьба. Вот сейчас все засохло, все отточил полностью, чтобы потом можно было спокойно все это собрать. Вот. И вот последний сейчас сушится под ультрафиолетом. После сушки также обточу, все сверю, болтики. Вот такой вот ель, обычно дешевый ель. Вот. В принципе, эффект, можно сказать, чуточку получше, чем взять сам жид. Всем спасибо за просмотр, друзья.